Добрый день! Сегодня я расскажу о 4 видах заваривания старого белого чая шоумэй. Итак, первый вид это чун паофа. Чун паофа, для этого вида мне понадобится гайвань или исинский чайник. Для второго вида джу паофа. Джу на китайском варить. Для этого мне понадобится такой большой чайник, в котором я могу варить чай. Третий способ – юэ паофа. Это тоже отдельный вид варки чая, и для этого мне тоже понадобится этот большой чайник. И четвертый – это мэн паофа. Мэн паофа – это значит томить чай. Я буду заваривать его в этом маленьком термосе. Для мэн паофа мне подойдет этот термос. У каждого вида заварки есть свои секреты, и я сейчас вам про них расскажу. Весь чай, который перед вами, был отколот с такого блинчика. Итак, первый вид заварки – чун паофа, то есть проливами. Для проливов нам лучше всего использовать чай, который откололся хлопьями. Тогда чай будет в меру насыщенный. Также будет аромат сушеных фруктов, ну и, естественно, сладость чая возрастет. Первый и второй вид заварки я объединю в один. Сначала я сделаю от 3 до 5 проливов, а потом этот же чай заварю в нашем большом чайнике. Итак, третий вид заварки. Юэ паофа, то есть заваривать чай. Нам понадобится такой чайник и понадобится чай, который, как вы видите, более мелкий. Этот чай образовался тогда, когда мы откалывали хлопья от блинчика, и, естественно, он начал крошиться. И чтобы этот чай не выбрасывать, так как он тоже хороший, мы можем использовать юэ паофа. И четвертый вид заваривания – это мэн паофа. Для мэн паофа мне понадобится термос, как я уже говорила, и чай, который не очень большими хлопьями, с добавлением стебельков. Такой вид заварки подойдет более для офисного работника, или может для водителя, или просто если вы хотите взять с собой немного в дорогу немного хорошего чая. Итак, давайте я сейчас расскажу подробно, как заваривать все эти 4 вида. Итак, для заваривания старого белого чая нам понадобится вода, которая докипела до 100 градусов. Сейчас я ее докипячу. Я сначала разогрею нашу посуду. Уже докипела до 97. Мы разогреваем посуду для того, чтобы чай начал показывать свой аромат. И сначала засыпаю чай. Можно его немного потрясти, понюхать. Есть такой вкус древесины и сушеных фруктов. Сниму чайник, чтобы он не мешал звуку. Ну и разогрею, конечно, гондао бэй и свою пиалочку. Я сначала оставляю воду в своей кружечке, чтобы она оставалась теплой. Когда я буду заливать свой чай, чай мне будет возносить больше аромата. Итак, можно сделать круг, второй, и посередине заливаем чай.
Дайте чаю настояться пару секунд. Когда гайвань очень горячая, можно его сливать. И понюхайте обратно чай. Его запах еще раскроется больше, чувствительней. Видите, первый завар, он более светлый, как шампанского, как цвет шампанского. Но первый завар я не сливаю, так как в первом заваре находится больше всего антиоксидантов и кофеина. Я не советую пить тем первый пролив, кто не может заснуть от кофеина, а если кофеин на вас не влияет, то, пожалуйста, не сливайте первый завар, так как он тоже очень важен. И сливаю воду со своей пиалки. Она еще теплая. Я заливаю чай. И давайте пробовать. Такой легкий на вкус, с нотками сушеных фруктов. Нежный, и такой сладость в нем отдает, как сахарными кристаллами такими. Итак, давайте пробовать заливать второй раз. Тоже посерединке. Как вы видите, на втором проливе цвет чая уже становится более темнее. Ну, не намного, конечно, но если вы так сядете и будете заваривать, вы увидите разницу. Да, вот здесь уже древесные нотки выходят больше. Итак, завариваем третий раз. Я только что прокипятила воду до 100 градусов. Желательно, чтобы она всегда была такая горячая, так как чай прессованный и старый по возрасту. Потому его называют лао бай ча, как переводится старый чай. Этот пролив еще получился темнее. Чай очень пахнет. Даже можно кружечку, когда пронюхаете, после того, как выпьете, очень будет пахнуть такими, как цветами или фруктами. Давайте пробовать. Вкусная сладость сушеных фруктов больше и больше проявляется. Я не буду заваривать до 5-го раза, я сразу покажу, как заваривать его в чайнике. Здесь у меня 500 мл воды. У меня чайник такого склада. Чистое полотенечко. У меня есть здесь специальная кормушка для чая. И я весь чай, который не доварила, ну, можете тоже 3 раза, можете 5 проливов сделать, в зависимости, как вы хотите. И потом этот чай я весь складываю себе в кормушку. Если у вас нет кормушки, засыпайте чай просто в чайник. И все. Весь чай
мы уже засыпали сюда. Я ее ставлю вовнутрь. Обратите внимание, что вода должна быть горячая. Не нужно холодную воду заливать. Нужно горячая вода, чтобы продолжать заваривать этот чай. Все, я выставляю температуру. Итак, вы видите, у нас заваривается чай. Если вы кидаете в чайник чай, а не в кормушку, как у меня, оно, конечно, будет завариваться быстрее. И вот сейчас чай начал прокипать, и вот я жду, пока у него появится более темный цвет. Ну, естественно, вы можете ориентироваться на себя. Если вам нравится более слабый чай, тогда не нужно его оставлять до такого цвета, как коньяк. Можно начинать пить, когда он такой светлый. Итак, давайте с вами попробуем первый пролив с нашей заварки. Пока я вторую поставила на заваривание. Сейчас будет вода закипать. И мы пока первый попробуем. Чай, конечно, больше раскрывается. И сладость больше и больше становится. Как вкус фиников. Такое что-то. Как вы видите, этот завар у нас уже получается более золотого цвета, насыщеннее. Когда закипел, мы сливаем завар. Сейчас мы его попробуем. Я вам скажу, поставлю вам, чтобы вы смотрели на цвет, более золотой. Чай будет завариваться от светлого к темному и обратно к светлому. Вы можете заваривать от 1 до 3 раз. Ну, конечно же, смотрите по себе, какой вкус вы больше предпочитаете. Немного крепкий или более слабый. Если слабый, может даже 4 раза получится у вас заварить. Давайте пробовать. Тут уже прошли такие древесные нотки. Ну, естественно, сушеные фрукты. Просто он как бы в каждом проливе есть эти нотки, но в каждом проваре они разные, в каких-то более слышные, в каких-то менее. Ну, естественно, когда начальные, первый, второй менее, а потом уже третий, пятый, они все больше раскрываются. Я сейчас вам продемонстрировала первый и второй вид заваривания. Третий и четвертый вы можете найти в моих следующих роликах. Если вам понравилось это видео, ставьте мне лайки, подписывайтесь на канал. До скорой встречи!